Народ, всем привет. Позвонил я в Chevy Plus, кто знает, по поводу ремонта своей коробки. Говорю, что нету задней. И он мне говорит, ремонт будет стоить 300 тысяч рублей. Это еще без учета, что ее надо снять и поставить. Может, еще какие-то будут дополнительные расходы. Представляете? 300 тысяч рублей. Это минимум. Вот. То ли запчасти такие дорогие, то ли аппетит у кого-то очень огромный. Так что буду я сам ее ремонтировать.